У будинку ветеранів Голосіївського району столиці з 90-річним ювілеєм вітали Георгія Олександровича Керєєва. Привітати солдата і поета прийшли представники районної адміністрації на чолі з Юрієм Куріним та члени Київської організації ветеранів України. Георгій Кірєєв учасник оборони Києва, Сталінградської битви і штурму Кеннігсберга. Тут, на войне, он начал писать вирши. Близко 20 из них покладено на музыку. А саму свою известную песню ювелир написал в из с Александром Пахмутовым. Прежде всего мы хотим от компании ТРК «Столица» и редакции газеты «Неделька столичная» поздравить вас с юбилеем, с юбилеем и пожелать вам долгих лет жизни, а самое главное оставаться всегда бодрым, деятельным, активным и еще успеть очень многое сделать. А... Постараюсь, <связываю> а как получится. <связываю> и... Давай я сейчас скажу, что я еще свой потенциал до конца не использовал. И поэтому мне еще надо немножечко. Ну вот известно, что у вас опубликовано несколько книг, так ли это? Есть много книг у меня. Но "Новая война была. А теперь у меня и лирика, и история, и все. Такие очень много у меня стихов. Ну, начинали вы с войны, да. Да. Это было ну, такое событие, и мы знаем, что вы, в общем-то, ну, закончив две, школу, у меня сразу Киеве попали. Две, две отдельные книги есть. Но это малая толика того. Значит, она называется Печерск, моя родина малая. Где родился в Печерский и вторая мелодия Южного района, это о Голосеевском районе. А вот мы знаем, что выпуск вашего класса состоялся Дальше, буквально на накануне войны. 19 июня выпуск состоялся. 41 -го. Года. Даже получили эти статы, там та, танцы были, веселье было, там вот впервые, говорит, мы тогда еще были пацанами, не то, что нынешний волдер впервые портвейн пригубили. Вот так вот. И пошли на рассвете на Владимирскую горку. Ну и через два дня все это нарушено было. А в армию вы пошли добровольцем, да? Мне было 17 лет. Мы все ребята пошли в военкомат, чтобы нас добровольцы взяли в армию. Кому было 18, их взяли на и все. А нам сказали вот 17-летним, подождете. Конечно, это нас очень огорчило, и все это как-то мы не успеем повоевать. Мы же думали, две-три недели разобьем фашистов, и война кончится. Но вместо этого надо же было оборону Киева крепить. И послали нас в район Виты Почтовой. Угу. там противотанковые рвы, окопы. Причем не просто рыли, налетали немецкие самолеты. Бомбили, обстреливали нас. Все. Первые смерти, первые ранения я увидел там. Ну, мне как-то повезло. А вот в августе месяце, когда мне исполнилось 18 лет, сразу пошел в военкомат, чтобы взяли в армию. Ну, и сразу меня взяли, в училище направили. Город есть на Урале такой, там военно-инженерное училище было. Пришлось мне там полгода проучиться, но закончить не удалось, потому что было тогда, немцы прорвали оборону, по к Сталинграду, вот так подошли, к Север Кавказу, и были созданы такие курсантские бригады. И в Сталинград попал. И первый свой бой где устрел? Да, да. Вот в Сталинграде он вот, с сентября 1942 -го года там уже воевал. И где-то так это в ноябре конце месяца сидели мы в блиндаже, попала туда или бомба, или снаряд. Во всяком случае, там у нас было 15 человек, 12 человек сразу погибло, потому что обвалилось все. А блиндаж такой буквой мы у входа сидели трое. И мы стали живы, только ранены были. В завале были где-то э, часа три 4 откапывали, все. Откопались, все тогда в ногу был ранен, там один парень в спину был ранен, увидели нас грязных, окровавленных, на подводы, через Волгу и госпиталь. В госпиталь где-то побыл около месяца и в другую часть направили. А в моей, когда откопали вот от всех погибших, нашли мой весь меш И решили тоже, что я погиб. И под извещение такое послали родным извещение. И вот пришло извещение. И уже где-то я... А почему это извещение? Потому что решили, нашли шефа, какие это все. И прислали уже в Ростове, когда мы освободили Северный Кавказ, все, я от мамы получил письмо. Мы себе места не находим, как быть? Вот э, пишет письма, все, и вдруг пришло извещение. Я, я пишу, это ошибка. Это когда я, я жив, здоров, я чувствую, но не был, продолжая воевать. Так он сохранить. сохранил. Так он сохранил эту похоронку. То есть она у вас до сих да. пор хранится? Сейчас она в Сталинграде, в музее славы 64-й армии 7-й гвардейской. Чайков. А я еще воевал туда, направили на Западный фронт, освобождали Смоленск, Белоруссию, Литву. И где закончили войну? В Восточной Пруссии. Восточной. Там Ранение, 8 пулевых ранений, вот так все побили у меня. Это подкинул безом, да? Это третье ранение было мое. А когда у вас проснулась тяга к поэзии? Ну, если, так сказать, во время э, в школе, ну я так ну, это балавался ну, эпиграммой на учителей, на ребята, вот все такое было. А в основном, вот когда я лежал в госпитале... Я в отдельном буксе лежал, все положение было такое. И вот начал вот тогда писать. Это в 44 году. то есть с 44, -го 44 -го. вы не прекращаете? Нет, ну писал, но hmm. так это. А Сейчас. вы можете нам прочитать какое-то свое стихотворение? Какое-то... Значит, я вам расскажу одно стихотворение, которое я написал. Я попал в Сталинград после войны в 1975 году. Ну, был там, в моем Кургане, везде. А потом мы, мы решили поехать на те места, где я воевал. Это Балка Купоросная, там такая поселок Купоросный. С севера, там, в этой Балке, завод Петрова. Там немцы вышли к Волге уже слева там да, фабрика, тоже немцы были за железной дорогой А мы на таком язычке были там. Вот когда я в 1975 году приехал, я говорю, вот интересно, где что все. Пошли с ребятами, я показал им, где этот да, блиндаж был, где что. И спрашиваю, а где-то есть тут братская могила? Да. Вот перейдете в Рах, туда, в сквере. Пошли, по дороге нарвали. Тормашек, лютика там, всякие полевые цветы. Подходит, действительно смотрю, ограда, обелиск и доска мемориальная. Подхожу, фамилии, 15 фамилий читаю, четвертая фамилия моя. Положил цветы, все это. Конечно, да, было состояние такое. И вот я написал тогда стихотворение. Гранит седых гробных плит, живущим повествует просто, что был я немцами убит в районе Балки Купоросной, и даже извещение есть об этом у меня в кармане. Но я не похоронен здесь, я был в то время только ранен и выжил, и опять в бою ушел с медалью Сталинградской. А тут соратники мои с тех пор лежат в могиле братской, стирают многое года. Какие-то такова природа. Но ну, не забудьте, никогда лица 42 -го года. на этой памяти в вот я, я наклоняюсь низко-низко и полевых цветов я кладу под ножью обелиска. В свое время я написал стихи по бикетуке. И вот тогда вот послал их Пахмутовой. Она сама родом оттуда, Александра Николаевич. Она написала музыку. Это музыка, это 40 лет в Сталинградской битве исполняли в Сталинграде. Вот потрясающе то, что песня про Бикетовку написана на стихи поэта Фронтовика Киреева. И оказалось, когда мы готовили вот эту программу, и Александра Николаевна сама заинтересовалась, что же сейчас с этим человеком, так вот оказалось, что он жив, ему сейчас 90 лет, он живет в городе Киреев. Александра Помнятова, написала песню о Пикетовке. Волга разливается, малиновый рассвет, И на пологих скатах тишина. Минуло много зим, уже минуло много лет, С тех пор, как отгремел.